Добрый день. В конце 90-х годов, в начале 2000-х, у нас в крае сложилась очень интересная, назовем ее так, традиция, в кавычках. Каждый губернатор края непрерывно и по-крупному что-то обещает. Обещает жителям края, своим избирателям. Затем он благополучно или неблагополучно об этом забывает. Даются новые обещания, которые активно обсуждаются в средствах массовой информации. Создается новая информационная волна, информационный шум. А вот отчитаться о выполнении прежних обещаний, сказать, что то-то, то-то, то-то было сделано, а это не получилось, ну, как-то вот это не принято. Ну, наверное, оно и ни к чему. Давайте разберемся. Давайте кое-что вспомним. Хотя память у наших избирателей, перед которыми, по идее, и должен отчитываться губернатор, к сожалению, очень и очень короткая. Вот, к примеру, Раиф Фаридович Гиниатуллин. Вот он что заявлял. В Забайкалье построим 5 горно-обогатительных комбинатов на юго-востоке края. Они повлияют на экономику не только края, но и Юго-Восточную Азию. От себя добавлю еще и на экономику Полинезии. Будет создано 70 тысяч рабочих мест. Построим ГОК на Удакане. Построим к нему железную дорогу. Железную дорогу действительно начали строить. Вложили 2 миллиарда долларов. Тех долларов. Посчитайте даже и по нынешнему курсу, сколько это. А где дорога? Ну, неизвестно. Далее, Раиф Фаридович уверенно. Забайкалье станет регионом-донором. Это уже заметно. Половина доходов краевого бюджета – деньги федерального центра, не считая программ. Построим ЦПК «Полярная», это целлюлозный комбинат. Наши китайские товарищи, по-китайски это карифаны, выкосили лес в Амазарии и Семиозерном, полученный в аренду под комбинат. Как комбината нет, так теперь нет и леса. Дальше больше. Вспомните. Воссоединение Читинской области и Агинского округа в 2008 году. С 9 и 10 году должна была наступить новая счастливая жизнь. Она где? Ну, у кого-то, может, и наступила. Но те события давние, а вот более близкие к настоящему времени. Наталья Николаевна Жданова, она заявляла следующее. У нас будет президентская программа развития края. Курирует и эту программу, и все направления ее Андрей Ремович Белоусов. Тогда он был помощником президента. Привезли целого академика Абел Газовича Аганбегяна. Потом Наталья Николаевна смело к этой президентской программе добавила 1 миллион баранов. Где программа президентская? Где бараны? А хотя, впрочем, о баранах у меня как-то есть сомнения. Может, они все-таки и существуют. Но всех, конечно, превзошел наш Зевс Александр Михайлович Осипов. Вот давайте к более свежим обещаниям Осипова вернемся. Тут и стратегия развития, программа 2035, и мастер-план города Читы, отдельные направления которого, как уверяет Александр Витальевич Бартолеев, имеют мировой характер. Ну, Гиниатуллин, он дошел только до Юго-Восточной Азии, а здесь уже мировой характер. Волны торов должны прихлынуть. 3. Я вот в студии смотрю, что-то, видимо, плещутся какие-то волны торов. 1,7 триллионов инвестиций. 70 тысяч рабочих мест. Вот почему-то они на 70 тысячах рабочих мест, ну, как зациклились. Ну, нет бы там 65, 75, ну, 70. Ну, ладно. Концессия здесь. Живые поросята в школах будущего. О превращении Читы в Париж. Снова разговоры об опорном регионе России, о выдающемся географическом положении. Ну, с географическим положением у нас явно что-то не заладилось. А вот с опорным можно согласиться. Вся Азия и даже Новая Гвинея, они интересуются, как обстоят дела у нас на погранпереходах в Волочах и Старо-Сурухайте. Вот в советское время на эстраде выступали так называемые мастера эстрады. Они именовались так. Певцы-исполнители. Ну, так это называлось. Не просто певец, а певец-исполнитель. Танцоры были. Мастера разговорного жанра. Чечеточники.
И, обратите внимание, мастера художественного свиста. Вот были такие. А вам это ничего не напоминает? Вот съездил нынче наш Зевс в Петербург, на Петербургский экономический форум. Александр Михайлович так рассказал о результатах. Заключено 5 соглашений на 189 миллиардов рублей. Замечу, весьма средненько. Весьма. Вот Наталья Николаевна заключала соглашения на этих форумах на триллионы. А сами соглашения, чту, тексты соответствующие, отправлялись коробками. Правда, ни Наталья Николаевна, ни Александр Михайлович так никому и рассказали. А что же произошло с этими заключенными соглашениями на прошлых форумах, на прошлом Петербургском форуме, на Дальневосточном экономическом форуме, на Красноярском экономическом форуме, на Сочинском экономическом форуме, где они регулярно бывают. На эти форумы тратятся из краевого бюджета десятки и десятки миллионов рублей, заключаются соглашения, триллионы информационных сумм и так далее, и так далее. Далее Александр Михайлович вдохновенно в своем жанре продолжает. Отчет о пребывании в Питере. Основным итогом для нас, он говорит, является то, что мы смогли федеральным министрам, руководителям всех уровней, заместителям председателя правительства донести вопросы развития Забайкальского края. Самое главное касаются качества жизни. Вот так. Не зря же съездили, не зря. Вот несли эти вопросы, писали программы, а донести-то никак не дошли. Ну, теперь вот донесли на Питерском форуме. И завершает свой отчет о пребывании в Питере Александр Михайлович в стиле жанра, о котором мы упомянули. Апофеоз. Так положено по стилю жанра. Будем говорить откровенно. Хотелось бы, конечно, чтобы Александр Михайлович говорил откровенно. Надо побольше, не стесняясь, раздавать денежки людям. Дословно так, раздавать денежки людям. А я-то думаю, а как же так? Миллиарды Неверову, сотни миллионов замам и министрам на премии. А это, оказывается, все происходило у Александра Михайловича от стеснения, от смущения. А вот теперь можно и людям, не стесняясь, раздать то, что осталось. Уважаемые земляки, меня поражает больше даже не сам художественный свист, как жанр. Он говорит лишь об уровне морали, об уровне цинизма исполнителей этого жанра. Меня поражает то, что граждане, избиратели все это терпят. Призвать к ответственности исполнителей этого жанра могут не соответствующие органы, у них нет на это полномочий, а сами граждане. Если они этого не могут или не хотят сделать, тогда мы снова увидим, условно говоря, на следующих губернаторских выборах титаническую борьбу между Александром Михайловичем Осиповым и Яной Шпак. Правда, я все-таки надеюсь, что в этот раз этого не случится. Вот об этом наша передача. Всего вам доброго. Берегите себя.